Почему животные мигрируют? Всем привет, и с вами Зай. Миграция животных – это когда они каждый год перемещаются на большие расстояния. Многие животные мигрируют, чтобы найти еды, когда меняются сезоны и условия. Некоторые животные уходят в теплое место, спасаясь от холода, снега и сильных морозов. Миграция помогает животным найти безопасное место для рождения и выращивания детенышей. Животные ориентируются по Солнцу, звездам, магнитному полю Земли и памяти. Благодаря миграции животные выживают, находят пищу и продолжают жизнь. На сегодня все. Подписывайтесь, чтобы не упустить другие выпуски. Всем пока!